ужасом войны. Внимая ужасом войны, при каждой новой жертве боя, не жаль ни друга, ни жены, не жаль ни самого героя. Увы, утешится жена, и друга, лучший друг забудет. Но где-то есть душа одна, она до гроба помнить будет. Средь лицемерных наших дел и всякой пошлости и прозы, одни я в мире подсмотрел, святые искренние слезы. То слезы бедных матерей, им не забыть своих детей, погибших на кровавой ниве, как не поднять плакучей иве своих поникнувших ветвей.